Всем привет, с вами Кэрри Дока, и сегодня я хочу вам показать свой маленький домик. Давайте начнем. Заходим. Тут такая вот небольшая прихожая. Открывается. И тут такие вот полки. Ой, ну ладно. Тут вот такие вот костюмчики, если холодно станет. И вот такой вот на каток. Он мне очень нравится. Также тут есть такие картинки. Вот тут бабочки, тут сердечки, тут какие-то планеты. И также очень они красивые. Пойдем дальше. Итак, это моя ванна. Ой. Так, иди на кухню. Вот такой вот душ. Тут очень красивое зеркало. И, конечно же, цветок. Ну, куда без цветков. Вот такой вот ополоскатель для рта и зубная щетка. Вот так вот. Вот такой вот красивый халатик. И давайте пойдем дальше. Это моя кухня. Тут такая вот много еды и вот такой вот прикольный бабл-ти. Какой он вкусный. Вот такая вот плита, но тут ничего нету. А это, кстати, мой песик Арчи. Пойдемте дальше. Такой вот большой стул. Ой, не поняла. Как я это сделала? Ну, ладно, не суть. Тут такая вот большая веранда, такой холодильничек, такие вот две лампы также тут есть, такой большой диван, и, кстати, на нем можно спать. Ну, бывает. Так, ладно, дальше. Вот такая вот тумба и вот такой вот холодильник. Дальше пойдем в мою комнату. Вот такая вот у меня комната. Тут у меня рюкзаки. Также есть сейф, в котором лягушка. Ну ничего. Вот такая вот кроватка. На кроватке я из автомата получила вот такую вот звездочку. И в магазине взяла вот такую вот, ну короче, мягкую игрушку. Я не знаю, как она называется. Также у меня есть такие вот картинки. Но они старые. Есть такая вот много одежды. И вот тут вот из мира Hello Kitty. Также есть такая вот Куроми. Моя любимая. Я просто обожаю Куроми. Хочу одежду с Куроми. Такой вот светильник прикольный с котиком. И вот столько много разных шапок. Давайте их примерим. Первая, вторая, третья. Какая-то она маленькая. Ой. И четвертая, она мне очень понравилась. Положим их всех на место. Вот столько много одежды. И вот такой вот красивенький рюкзак. Это мой школьный рюкзак. Мой самый любимый. Я его очень люблю. Кстати, тут еще вот такая вот полка. Которая... Ой, блокнотик. Это мой блокнот для рисования. Я в нем рисую. Пойдем дальше. И последняя комната. Это мое рабочее место. Тут есть вот такая вот подставка. Ну, игрушка. С такой вот клокушкой Фроги. Вот такой вот сумка. Тут пляжные сумки. Мои любимые очки. И, конечно же, компьютер с Куроми. И вот такой вот светильник с призраком. Ну, надеюсь, вам понравился мой дом. Это мое первое видео, поэтому не судите, пожалуйста, строго. Всем пока.